И вот 2019 год подходит к концу. Сегодня я не стану вам рассказывать, что у вкладышей звучание лучше, чем у затычек, не стану вспоминать, кто и у кого что заимствовал, а просто подведу итоги моих тестов беспроводных наушников в течение этого года. А прошло через мои руки их не меньше 200. 100 пар из них были настолько ужасны, что я даже не стал делать на них обзоры. И теперь я могу сформировать мой топ-10 наушников, учитывая все, начиная от цены и заканчивая качеством микрофона и функционала. Напоминаю, что обзор мой, и поэтому он субъективен. Tube 403, всем привет, вы на канале Польза.нет, и здесь только быстрые и емкие обзоры, молниеносные топы и подробные душевные стримы. Не забываем подписываться с колокольчиком, ставить лайк за труды и по всем вопросам обращаться в мой телеграм-канал. А теперь тезисно мой топ наушников 2019 года. И да, в нем будут модели даже 2016, потому что переплюнуть их по моим меркам никто не смог. На 10-м месте я размещу наушники Syllable S101. Это OEM-овские ушки. Много брендов делают эти наушники в такой же форме, включая 7-е Blitzwolf. Но у Syllable получилось лучше всех, и они лучше по воспроизведению рока из тех беспроводных ушей, что у меня были. Плюс более чем фееричная автономность 7 часов с одного заряда, в довесок Qualcomm-овский чип Bluetooth версии 5.0, поддержка кодека aptX, защита от воды IPX6 и 5 дополнительных зарядок от бокса. Но вместе с тем сомнительный внешний вид. В принципе, за $29 я считаю девайс более чем достойный. На 9-м месте у меня девайс, который я бы назвал лидером моего хит-парада, если бы не одно но. Эти наушники на шнурке. И хотя они являются беспроводными, но по-настоящему беспроводными их не назвать. Они на шнурке. И плюшек в них просто вагон. Мало того, что у них есть суперспособность мультиподключения, так они еще и обладают функцией ультрабыстрой зарядки. За 10 минут заряжают на 10 часов проигрывания музыки. На борту кодек aptX HD, Bluetooth версии 5.0, защита от воды и просто великолепный микрофон. А для тех, кто говорит, что звук у них не очень, я бы хотел отметить, что у них награда за лучший звук в беспроводных наушниках от EISA, European Imaging and Sound Association, Ассоциация европейских журналистов по аудио и видеотехнике. В 2019 году они эту награду получили. И как вы поняли, для меня в них топовый звук. Очень удобно заниматься спортом и отличные комплектные амбушюры. А сверху еще и цена рухнула на 40% в ноябре. Теперь они стоят не $100, а всего 60. Я брал за 100 и ни капли не жалею. Так что еще раз, именно эти наушники я использую для спорта, вне зависимости от того, что у меня на тестах. Но очень удобные. Автономность, кстати, полная 14 часов. И это нереально сильно. 8-е место Huawei FreeBuds 3. И да, здесь номинальный шумодав, который по моим меркам просто бесполезен и является профанацией. У них не особо удобный кейс, довольно странная политика отключения сенсора приближения на телефонах, которые не принадлежат концерну Huawei, точнее сенсор не на Huawei здесь не работает. Дизайн, который не всем подойдет, и объемы, которые все еще проигрывают Apple AirPods, что наушники, что бокс. Но в то же время очень классный звук. Честная автономность 4 часа, 2 варианта цветовой гаммы, которые, я уверен, еще расширится. А самое главное, почему они находятся в моем топе. И это не поддержка реверсивной беспроводной зарядки, которая здесь тоже имеется, и даже не лояльная для цифрового гиганта ценовая политика, а терпимая задержка в играх, а конкретно в PUBG Mobile. Такого я не встречал ни в одних беспроводных наушниках, а здесь есть. В них реально играть, притом в PUBG Mobile, и в этом смысле они единственные беспроводные игровые. Заслуженное 8-е место мирового гиганта. И да, я помню, что здесь кодеки только AAC и SBC, а вот задержки в них нет. 7-е место я отдаю подделке AirPods. Последней у меня была i90 000 Max, и это дань китайским цифровым пиратам. Они стали отлично копировать AirPods подло, дешево и не факт, что безопасно для вашего здоровья. А самое ужасное, что с практически идентичным звучанием. И отличить их можно от оригиналов только по отсутствию записей на боксе и ушах, наличию функции изменения громкости с вайпами, меньшей автономностью в 4 часа и довольно грустным в сравнении с оригиналом микрофоном. Снимаю шляпу. Китайцы научились делать реплики, как и возвращать через AliExpress средства без проблем в случае их брака. Я считаю, 7-е место заслужили, хотя напоминаю, подделки я не рекомендую к покупке никогда. На 6-м месте Meizu Pop 2. Самые удобные наушники для классики, с футуристическим внешним видом, запоминающимся дизайном и отличными материалами. Сверху
можно добавить их фееричную автономность и то, что их форму стали копировать просто все, кому не лень. От того, что и правда удобно носить такое в ушах, пусть и не очень эстетично. В них есть довольно бодрая защита от воды стандарта IPX5, Bluetooth версии 5.0, просто фееричная автономность в 8 часов, очень приятная подсветка и не самые плохие микрофоны. Чтобы сделать ее дешевле, производители оставили во второй версии только проводную зарядку бокса, но и снизили цену на 15%, в отличие от первой версии Meizu Pop. И их реально купить всего за $50 с доставкой. И это хорошо. Плохо то, что они недостаточно громкие, и это основной недостаток. Хотя многим громкости и достаточно. Пятое место я отдаю Xiaomi Air 2. Как некоторые говорят, Xiaomi AirDots Pro 2. И это не от того, что я их фанат, и даже не потому, что у них за эту цену просто отличный микрофон и прекрасное звучание. От того, что они действительно не испугались уйти от шаблона. Да, довольно угловатый бокс, сомнительные размеры и возмутительно дешевый пластик. Но работают без глюков, стабильно, долго, а именно 4 честных часа. И главное, еще и анимацию умудрились завести. И это за $59 от гиганта индустрии. Драйвер на 14,2 мм это сильно. А еще свой кодек LHDC, который является аналогом кодека LDAC, имеет битрейт, внимание, в 900 килобит в секунду, который почти в 3 раза больше, чем у кодека SBC. И для тех, у кого телефон его поддерживает, будет являться просто нереальным подспорьем в прослушивании качественной музыки по воздуху. Но габариты у них, конечно, и да, у меня слабость к вкладышам. Безопаснее они, чем затычки, я думаю. И удобнее. Четвертое место — наушники Funkel Eye. Единственный продукт краундфандинговой платформы в моем топе. И только от того, что у них теперь адекватная цена. И для этой цены у них просто нереально топовый микрофон, звучание и материалы. Чего в них не хватает? Поддержки и имени. Но очень много брака для начала пути у бренда. Хотя лично мне попался отличный экземпляр. Два цвета на выбор, кодек aptX, защита от воды IPX5 и довольно позорный кабель зарядки microUSB у бокса. А не нравится мне их блестючесть и сомнительное управление тапами. Нравится автономность 4 часа 45 минут на 100% громкости, которая, к слову, здесь довольно бодрая, и качественный матовый пластик самих наушников. Третье место — Redmi AirDots. Ох уж эти Xiaomi. Даже меня они своей ценой и всеобщим хайпом победили. И я в курсе, что я их и хвалил, и ругал, но в итоге советовал. И сейчас советую. Упаковка ультраэконом, даже кабель для зарядки бокса в комплекте отсутствует. Дешевый пластик бокса, у каждого второго слышны шумы на фоне, либо при переключении музыки, либо при воспроизведении на малой громкости. Но это самые популярные Bluetooth наушники на Али ценовой категории всего в $15. И это круто, ведь это не ноунейм с хорошим звучанием, удобной посадкой в ушной канал, минимальными габаритами, Bluetooth 5 версии, автономностью в 4 часа и защитой от воды стандарта IPX4. Громкость в них не поменять, но всегда можно вызвать голосового помощника и попросить это сделать за вас. Но там, где интернета нет, так не получится. А главное, управление физическими кнопками. Не люблю я сенсор. Второе место тоже Xiaomi, но менее распиаренная дочка, а именно Halo GT2. Вроде бы те же $15, что и у Redmi, тот же Bluetooth 5 версии, похожая форма, физическая кнопка управления, но пластик лучше, лейбл на каждом наушнике и одна фабрика, что и у Redmi AirDots. Может даже линия соседняя, а может быть и та же. И в определенном смысле они проигрывают только открытым боксом без крышки, хотя для некоторых это плюс. Кабель зарядки вмонтирован в бокс зарядки, что тоже и плюс, и минус. Выше AirDots они у меня в первую очередь из-за качества пластика и звучания, которое по моим меркам заметно лучше. Хотя возможно это из-за адекватных, качественных, комплектных амбушюр. Первое место с тихой грустью, признаю, что в моем топе у Apple AirPods. 3 года их копируют, и только китайские реплики в этом нормально преуспели. Такой лакомый кусок, как ТВС наушники, а ни Samsung, ни Huawei, ни Xiaomi за 3 года к ним реально не приблизились. При том, что эти обрубки не только изменили к ним отношение у нас с вами, но и умудрились стать элементом стиля и статуса. Подло, быстро и надолго. Отличный пластик, нулевая ремонтопригодность, один цвет, но нереально крутые микрофоны и чистое звучание. Беспроводная зарядка у второй версии и ценовая политика под лозунгом «ни шагу назад». Позор всему техномиру, что за 3 года не повторить на 100%, не превзойти их не смогли. Напоминаю, что хоть и не заявлено, в них есть защита от воды, фееричные 5 часов работы от одного заряда. Напоминаю, что Huawei FreeBuds даже 3 года спустя смогли сделать только 4 часа. И я уверен, что они хотели и 5, и 6. Футляр с запасом почти в суточный
беззвучное звучание, анимация подключения заряда телефона на iOS и возможность поиска устройства при потере. Apple как Xiaomi, я тебя ненавижу. Как пользователь, я тебе благодарен. У наших китайских инженеров есть кого копировать и к чему стремиться. Напоминаю, что на все эти наушники есть обзоры на канале, ссылки на них в описании к видео, как и ссылки на их покупку. Можете посмотреть у продавцов отзывы и решить, что вам нужно, что вам по душе и сколько вы готовы за это отдать. Не забывайте подписываться с колокольчиком, ставить лайк за труды, участвовать в конкурсах и не забывайте в комментариях писать, что еще купить на обзоры. Топ вам понравился? Сделать топ смартфонов 2019 года или нет? Пишем в комментах. Спасибо за просмотр, девайс сюда или нет, Польза.нет даст ответ. Добра и удачи вам, дорогие друзья!